В предстоящее столетие Якутия будет продолжать развиваться в экономическом, политическом, научно-технологическом отношении, в основном русле мировых, общероссийских тенденций. Но при этом мы помним, что 100 лет назад отцы-основатели Якутской автономной Советской Социалистической Республики Платон Аюнский, Максим Амосов, Исидор Барахов, Степан Аржаков, их друзья, соратники, единомышленники мечтали и строили планы на будущее Якутии. Они мечтали, что будет создано государство, где не будет бедных, где будут править справедливость и равенство, не будет обездоленных, все люди будут иметь комфортное жилье, а благоустройство сел и деревень приблизится к городским. На высоком уровне будут образование, наука, культура, здравоохранение. И весь этот прогресс будет базироваться на мощной, сильной экономике. За прошедшее с той поры время очень многое сделано, стало реальностью. Однако не все завершено, многое придется продолжать, завершать, видоизменять. Не зря говорят, что будущее принадлежит молодежи, ибо молодому поколению предстоит преобразовывать, строить будущее, видоизменять. А то, как они это сделают, зависит от того, чему мы их научим, какие ценности в них вложим. Я верю, что наша молодежь сумеет все сделать очень и очень хорошо, что будущее будет светлым и добрым, таким, каким его воспевали в Олонхо многие поколения якутян. Оно будет светлым и добрым, таким, каким его представляли отцы-основатели государства, которое называлось Якутская автономная Советская Социалистическая Республика. Таким, каким мы с надеждой представляем будущее через 100 лет. Конечно же, если говорить в подробностях, то это будет нескончаемый рассказ о том, какие новые, прогрессивные, технические новации внедрятся в обыденную жизнь. Если говорить в подробностях, это будет рассказ о том, что новых высот достигнут наша культура, образование, наука. И здесь я хотел бы сказать особые слова в части культуры. Сейчас много говорят о том, что в мире грядет глобализация. И для того, чтобы не потеряться в этом мире, в этом вавилонском столпотворении, для того, чтобы сохранить свою этническую и культурную идентичность, необходимо всячески развивать культуру, самобытную культуру, традиции, языки народов Якутии. Да, у нас есть в этой части определенные успехи. Мы гордимся Сахатеатром, мы гордимся якутским кино,
литературой, поэзией, изобразительным и особенно косторезным искусством. Мы гордимся народными промыслами, нашим хомусом и прочее, прочее, прочее. Но все это надо не просто держать, все это надо развивать и, главное, не упускать. И тогда мы не будем смыты волной глобализации, и этнос будет развиваться и жить дальше. Я думаю, что это одно из главнейших условий будущей Якутии. Конечно, не только это будет встречаться на пути преобразования, на пути столетия, которое вот-вот грядет, и будет каждый год из этого столетия иметь свою специфику, свои сложности, принесет свои проблемы. Но я верю в нашу молодежь и с надеждой, уверенностью, с оптимизмом смотрю в будущее. Верю, что будущее будет светлым и добрым. Вот сейчас население мигрирует, люди переезжают с места на место. И это не какие-то у них кочевнические предрассудки, какие-то традиции, которые заставляют их кочевать и кочевать. Люди ищут, а где лучше. Проще говоря, вот то, о чем в свое время говорили Аюнский, Аммосов, Барахов, Аржаков, насчет комфортного жилья, насчет благоустройства сел и деревень, на современном языке это звучит как качество жизни. И люди, население мигрирует в поисках качества жизни. Это востребовано во всем мире, не только в Якутии. И потому во всем мире, и в России тоже, и в Якутии идет миграция населения. Кочуют из деревень в города, из городов в мегагорода, и дальше двигаются в другие страны, переезжают. Вот мы видим неорганизованная миграция, как происходит из Ближнего Востока, из африканских стран. Тысячи, десятки тысяч все рвутся в Европу за качеством жизни. И поэтому, с учетом всего этого, мне представляется особое внимание, вот, кроме культуры, о которой я сказал, следует обратить на качество жизни людей. И здесь надо реализовать мечтания и планы отцов-основателей республики. Аюнского, Аммосова, Барахова, Степана Аржакова, их единомышленников и соратников. Какими бы утопическими в какой-то части они не казались. А люди тогда, я имею в виду отцов-основателей, они хотели, чтобы всем людям было хорошо, и все жили очень хорошо. Вот именно этот лозунг, этот девиз и это желание должны сохраниться на века и просто стать реальностью. Тогда и миграционные процессы будут постепенно затухать, а люди будут находить свое место и для жилья, и для жизни в целом.